Друзья, очередной трэш-рецепт из интернета. Кофе с сосисками и майонезом. Звучит страшно, но надо попробовать. Сперва пожарим сосиски. Затем нарезаем их и бросаем в графин. Немного толчем и заливаем молоком. Перемешиваем. Не знаю, нужно ли настаивать, но можно оставить на ночь. Получившееся молоко переливаем в стакан. Добавляем лед. Теперь добавляем кофе. Добавляем взбитые сливки и майонез. Рецепт не такой страшный, как выглядит. По вкусу это кофе с молоком. Единственное, организм вам не скажет спасибо ни за сосиски, ни за майонез.